Земля хранит свои секреты святым молчанием веков. И тайной мудростью одета судьба святых ее сынов, чей дух, еще не знав страдания, рожден был в царственном сиянье, чьи мысли пламенно летят туда, где только лишь свобода, и часто бездна небосвода влечет к себе их грустный взгляд. Земля. С ней связано так много. Наш первый вздох и первый шаг, и наша радость встречи с Богом, и первый стон и боль в глазах, и постоянный зов дороги, нектар любви и яд тревоги так странно смешаны в сердцах. А смысл святых ее преданий приправлен горечью страдания и силой слова, чье сиянье горит, как в царственных лучах. В ней быль уже прошедших дней волнует душу грустной песней и силой чувств, что часто в ней на миг замрет и вновь воскреснет. Их много, но одна из них стоит так живо перед взором. Та песня славных дней былых, когда сливались с ночью горы, когда жемчужная роса просторы влагою покрыла, и ярким серебром луна взошла и землю осветила. И кто-то там тогда стонал, на той земле, земле избранной, и кто-то там тогда скрывал от всех свою больную рану. Тот стон не каждому знаком, но сердцем можно слышать в нем, как снова душу боль объяла, как память ярко рисовала родной шатер. И в нем всего 12, кроме одного, сынов родных пред ним стоящих. Глаза опущены, молчат, а он в руках своих дрожащих, в крови изорванный наряд, сжимает с пламенною болью. И долго-долго по раздолью летел его скорбящий крик. Тот страшный час, тот жуткий миг огнем мучительных страданий не оставлял его сознание. Родного сына нежный лик, улыбка и приятный голос, спокойный взор и темный волос не оставлял его. Всегда он вспоминал его слова, стоя бессонными ночами, глядя усталыми очами куда-то в звездной выси даль. Свою тоску, свою печаль он скрыл от всех во свете дня, от всех, но лишь не от себя. Земля, земля, свидетель горя и сторож тайных наших мук, что иногда в печальном взоре блеснет слезой случайной вдруг на миг один, исчезнув быстро, смахнет рука соленый след. Но ночь прошла, и вновь рассвет уже спешит в лазури чистой, и чувством радостным горя встречает солнце диск лучистый, людское сердце и земля. А там вдали уже раздались чуть слышно чьи-то голоса. То в дом отцовский возвращались его родные сыновья. Стремясь закончить путь далекий, лишь поднялись на холм высокий, и там узрели, наконец, шатры, где их родной отец встречает мягко, как всегда. Лишь дрогнул глаз его слегка. Счастливым ли был путь ваш, дети? И старший сын тогда ответил: отец, в обратный путь домой мы сердцем радостным стремились. Сейчас стоим перед тобой. Но знай, отец, мы возвратились к тебе не все. Взгляни на нас, взгляни и вспомни,
Как-то раз ты простонал совсем без силы, что мы сведем во мрак могилы твою в печали седину. Отец, прости нам ту вину. Прости, отец, за зло обмана, за то, что правды горечь скрыв, за эту боль, за эту рану. Отец, твой сын Иосиф жив. Одежда, что тогда в слезах была твоей душою знана, его вели тогда в цепях по древним землям Ханаана. Когда утешиться не мог о нем ты в скорби и великой, он был тогда уже рабом, в неволю проданный в Египте, и много времени спустя пробил тот час земного дня. Ты помнишь голода начала? Как нас звала и привлекала та утешительная весть, что хлеб в земле Египта есть. Ты помнишь, как нас там сурово встречал начальник той земли и сделал так, что все мы снова, Вениамина взяв, пришли. Он встретил мягко нас потом, и, пригласивший всех в свой дом, он был наряжен так богато, что в нем узнать родного брата мы не смогли, но в дрожь нас бросил, когда на нашем языке он крикнул с болью: «Я Иосиф! Жив ли отец? Скажите мне!» Отец, он плакал, как ребенок. Мы не могли прийти в себя. Наш брат, наместник фараона, рыдал, как малое дитя. Как он смотрел на наши лица, с какой радостью живой. Взгляни, отец, вот колесницы прислал он с нами за тобой. Он ждет тебя и нас в столице. Сын смолкнул, завершив рассказ, что в сердце, в силе длинных фраз, вливалось сладостно и больно, как нежный свет в слепую тьму. И прозвучал ответ: «Довольно, увижу сына и умру». Земля, свидетель этой встречи, когда, наплакавшись вдвоем, вводил отца, обняв за плечи, любимый сын в свой новый дом. От прежней скорби и разлуки у них остался только вздох. Одна лишь мысль в певучем звуке: «Как ты велик и дивен, Бог!» И зло из памяти стирая, вновь мир царил внутри семьи на все века, о чем вещая, гласит нам память в наши дни. Святыня древнего сказанья, земли и радость, и печаль, что иногда внутри сознанья, волнуя души, манит вдаль, безмолвно говоря о том, что ждет нас необъятный дом за высотою небосвода, где Бог, Отец наш, даст свободу. Аминь.